Каждый год в период с июля по октябрь во многих уголках земного шара зажигаются цветаевские костры в память о рождении несравненной русской поэтессы Серебряного века Марины Цветаевой. В Амурске в 20-й раз зажигается костер у берега Амура. Об этом более подробно в следующем материале. Уже ставшая традиционной литературная встреча состоялась на набережной Амура у причала, посвященная памяти русской поэтессе Серебряного века Марине Цветаевой. Здесь собрались все те, кто неравнодушен к творчеству поэтессы. Мы, литераторы Амурска, получили связь с мировым движением. Представляете себе, что в наше вроде бы не такое броское событие, встреча вот эта, так, но она входит в орбиту мирового значения. В уютной осенней обстановке собрались близкие по духу люди и читали стихотворения собственного сочинения, а также любимые произведения Марины Цветаевой. Такое всемирное поэтическое явление родилось 30 лет назад, в октябре 1986 года в городе России Тарусе. И наш родной литературный клуб. Спасибо вам, что мне звоните среди ночи или средь белого дня. За сентиментальность, грусть, простите. Прекрасно дополняем мы друг друга, что одинаковость нам может дать. Лишь ощущение замкнутого круга. Горит цветаевский костер, гори не догорай. Сейчас приветствует тебя дальневосточный край. Право зажечь цветаевский костер выпало Александру Реутову, основателю и организатору цветаевских костров в Амурске. Под пламя костра любители поэзии пели романсы, делились друг с другом своими мыслями и чувствами. В моей душе угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. В завершении встречи по традиции в память о Марине Цветаевой и всех русских поэтов, присутствующие в реку, опустили цветы в свободное плавание. Анатолий Карпов, Игорь Демьяненко, телеканал Амурск.